Всем здравствуйте! Вторая часть видео. Продолжаем вязать наш леопардовый тапочек. В первой части мы связали, закончили мысок. Теперь будем вязать оставшуюся часть. Сейчас мы обвяжем мысок. Значит, в самом первом ряду я поставила маркер, нашла серединку. Для чего? Чтобы с каждой стороны набрать одинаковое количество петель. Поэтому серединку пометила маркером. Сейчас на спице номер 2,5 под каждой дужкой буду набирать петельки. В самом уголку я наберу на одну петельку больше. Одну лишнюю петельку добавлю. Ну, я так делаю, чтобы лучше выкладывалось. Одну, даже две можно добавить. Так, одна на спице, по одной. Наберем петельки. Потом пойдем вязать дальше. Что сейчас делаем? Набираем петли. У меня получится 74 петли. Так получилось. Вот ввожу крючок, захватываю ниточку и вытягиваю. Так как у меня край плотный, поэтому я набираю крючком. Хотя можно это спицей делать, но долго делать спицей. Набираем петли. Набрали петли. Теперь переходим на изнаночную сторону. Значит, первый ряд, один всего лишь ряд по изнанке я провяжу двойной нитью. Вот подвязала еще одну ниточку. Буду вязать все лицевыми и только первый ряд уплотнить. Полностью всю обвязку буду делать лицевыми. Так, все вяжем лицевыми. Все до конца провяжем лицевыми. Вяжем лицевыми. Провязала я двойной нитью. Сейчас второй нить я отрежу. Значит, следующий ряд. Я один ряд провяжу коричневым цветом. Вот смотрите. Все будем вязать лицевыми. Один ряд провяжу коричневым. Сейчас я посчитаю. Вместе с первым рядом 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 по зубчикам посчитала. Полных 8 рядов получается. 8 зубчиков у меня получилось. Провяжу до конца, замерю это сколько в сантиметрах. Значит, сейчас платочной вязкой все лицевыми провяжем нужную нам высоту. Вот бортик вот этот вот тапочка. А потом перейдем к подошве. Вяжем. Закончила я обвязывать мысок. Так, что у меня здесь получилось в высоту? С самого начала 3 сантиметра. Теперь буду вязать, перехожу к подошве. На средних 10 петлях начну вязать подошву. У меня получилось четное количество петель, поэтому на подошву я четное количество. Если у вас нечетное количество петель вышло, то подошву начните с нечетного количества, чтобы здесь у нас одинаковое количество оставалось. Средние 10 петель. Подошву тоже буду вязать всю лицевыми петлями. Значит, сейчас буду делать добавки. Расширю подошву до 18 петель. Первый ряд все провязываю лицевыми, без изменений. Довяжу до конца лицевыми. И по изнанке тоже вернусь лицевыми. Вяжем все лицевыми и по изнанке тоже лицевыми. 10 петель провязываю. По изнаночной стороне провязала все 10 петель лицевыми. Делаю одну добавку с боковой спицы. Ее тоже провязываю лицевой. Добавила. Развернулась на лицевую сторону. И точно так же добавлю вот с этой стороны. Первую снимаю. Все провязываю лицевыми. Вяжем до конца спиц все лицевыми. Последняя лицевая. Добавляю одну петельку с боковой спицы. Подтянули здесь. Развернулись. Нить впереди. Первую снимаю. И опять все провязываю лицевой. И добавляю одну лицевой, провязываю с боковой спицы. Спицы шуршат.
Сделали одну добавку. Все, развернулись. И опять все вяжем лицевыми и по одной добавляем. Так расширим, пока у нас не будет по подошве у меня 18 петель. Расширила я до 18 петель. Теперь далее я буду продолжать соединять петельки по методу пятки. По изнаночной стороне, вот она у меня 18 петелька. 2 вместе буду провязывать лицевой. А по лицевой стороне последние 2 вместе буду провязывать изнаночные. Значит, сейчас я сразу с подошвы начну вязать вот такой простой узор. Все вяжется лицевыми. Буду чередовать ряды темно-коричневые и желтые. Можно, конечно, это все провязать однотонным цветом, только с боковой части поставить. Но я решила полностью всю подошву сделать плотнее. Плотнее будет. Значит, теперь что я сделаю? Коричневый цвет. Сейчас первые 2 петельки. Первую снимаю, вторую провязываю лицевой. Все петли у нас будут лицевые. Далее 2 коричневых, 2 светлых, 2 коричневых, 2 светлых. И так идем до конца ряда. Все вяжем лицевыми. 2 коричневых, 2 светлых. Вяжем. И последних, пришли в конец ряда, последних 2 петельки у меня 2 светлых. Последнюю провязываю вместе с петелькой с боковой спицы. Закрываем. Соединяем 2 вместе. Провязала 2 вместе, подтянула. Развернулись наизнанку. И по изнаночной стороне все вяжу лицевыми. 2 светлых, 2 коричневых, 2 светлых, 2 коричневых. Две коричневых, 2 светлых. Вяжем так до конца ряда. Последние петельки соединяем по 2 вместе. Довязали до конца, пришли на лицевую сторону. Теперь весь лицевой и изнаночный ряд все провяжем светлым цветом. Одним между 2 цветными рядами будет один ряд светлый. Первую сняла. Все вяжу лицевыми светлым. Следующий ряд я буду вязать желтым. Можно над одним кубике вязать, можно в шахматном порядке. Это уже как вы захотите. Все вяжем светлым, все лицевые. Решила на лицевую сторону. Первую снимаю. Теперь что здесь? 1, 2, 3, 4. Средние 2. Беру контрастный цвет. И все точно так же буду продолжать. 2 желтым, 2 основным цветом. 2 желтым, 2 основным цветом. Желтым, 2 основным. Значит, провяжем, соединим все петельки с боковых спиц. Полностью закроем вот эту вот подошву. Почему я набрала 18 петель? Был такой вопрос. Ну, это мой расчет такой вот. Я вяжу тапочки, чтобы вот весь тапочек в круговую был, в зависимости от размера, от 56, 60, 62, в зависимости от размера, от толщины пряжи. Ну вот, количество петель у меня в круговую где-то так должно составлять. Маленький размер 56-58, после 38 в районе 60. Сейчас я посчитала петли с подошвы. Вот по боковым сторонам мысок у меня получилось 59 петель. Вот, 59 петель подходит. Поэтому вот так вот я высчитываю. Посчитала, сколько на мыске, боковушки прикинула и подошву расширила. Так что вот такой вот у меня расчет. Так, что мы дальше делаем? Продолжаем вязать. 2 светлых, 2 желтых, 2 светлых, 2 желтых.
Вяжем, заканчиваем подошву, потом перейдем на полотно, довяжем сейчас вот ее до последней петельки и дальше доберем петли и провяжем до пятой оставшуюся часть. Вяжем, встречаемся. Закончила я вязать подошву. Так, вот у меня здесь на этой стороне закончила ниточка, последний ряд у меня с кубиками получился. Теперь на этой стороне закончила, начну с этой стороны набирать петли. По подошве у меня было 18, с каждой стороны я доберу по 18 петель, и всего у меня получится 54. Так, сейчас что мы делаем? Набираем петли. Вот у нас дужки проходят. Захватила ниточку, набрала 1, 2, набрала. Вот таким способом я наберу 18 петель. Набрала 18 петель и обратно провяжу набранные петли все изнаночными. Подошву провяжу по узору. У нас следующий ряд должен идти у меня лицевыми, значит я их провяжу лицевыми. Наберу точно так же на этой стороне петли и по изнаночному ряду все эти 3 спицы провяжу лицевыми. А потом уже будет у меня дальше идти узор. Просчитаем, с какого кубика должен начаться ряд, и буду продолжать дальше вязать узором. Значит, сейчас что я делаю? Эти петельки провязываю изнаночными. Все петельки эти вот 18 провяжу изнаночными. Среднюю часть провязала эти изнаночными, среднюю лицевыми. Здесь у меня остались еще 2 петельки, которые я не закрыла. Сейчас я их закрою 2 вместе. Так, теперь набираю с этой стороны. Также набираю 18 петель. Так, с этим вроде бы разобрались. Наберем 18 и вернусь обратно, провяжу весь ряд лицевыми. И дальше уже начнем по узору все вязать. Так, набираем петли и возвращаемся лицевыми. Вернулась я по изнанке лицевыми петлями. Значит так, всего у меня 54 петельки. Теперь просчитала вот здесь вот. Следующий ряд у меня по узору будет идти коричневым цветом. Просчитала, с какого кубика у меня должно начаться. Первые 4 петельки, первый ряд я провяжу светлым цветом, а потом начну темно-коричневым вязать. 1, 2, 3, 4. Так получается. Так, и следующий вяжем все лицевыми, точно так же, как вязала подошву. Буду продолжать вязать полотно до 5, точно таким же узором. 2 коричневых, 2 основным цветом, 2 коричневые, 2 основным цветом. Так вяжу до конца ряда. И в конце у меня тоже будет 4 петельки. Следующий ряд у нас идет все лицевыми, потом по лицевой, по изнаночной. Потом меняем цвет. Все точно так же. Провяжу сейчас вот это вот нужную мне длину до 5. Замерю ее в сантиметрах, сколько у меня получилось. Ширину и высоту. В рядах сейчас посчитаем, сколько в рядах. Так, вот так вот продолжаем вязать. Так вяжем до конца. Далее, что мы делаем? Смотрите. Вот, провязали коричневый, и все, продолжаем дальше. Так, сколько у меня вот этих вот цветных рядов? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 рядов я провязала. Уже до 5 довяжу, замерю в сантиметрах. Сейчас буду вязать вот это вот полотно. Дойду до начала 5, к вам вернусь и закроем вместе пятку. Закончила я вязать подошву. Вот такая вот получилась, рябенькая вся. Сейчас я замеряю вот от начала подошвы, где мы начали ее вязать с первого ряда,
Что у меня здесь получается? 21,5. Ну и пускаем еще пару сантиметров на растяжку. Так, что еще померить? И померяем. А я так в ширину сейчас померяю. Сколько само полотно в ширину в сантиметрах? Что-то я стол тут тряшу. Само полотно в сантиметрах 16,5. Это без обвязки. Подтянули до 18, растянулась. Так, теперь что дальше будем делать? Переходим, будем вязать пяту. 14 средних петель. По краям у меня осталось 20. Всю пятку буду вязать только основным цветом. Платочной вязкой, лицевыми петлями. Значит, сейчас что я сделаю? Все петли провяжу лицевыми и последние 2 петельки, одну с боковой спицы, одну с центральной, буду провязывать вместе, соединять. По лицевой стороне 2 вместе провяжу изнаночной петлей, по изнаночной стороне 2 вместе провяжу лицевой петлей. 20 петель у меня осталось по боковой стороне. Если это для вас будет очень много, например, пятка получится сильно высокая, то мы сейчас, когда будем соединять, 1-2 раза закроем здесь вот по 2 петли, сразу провяжем. Так, последняя петелька. Соединили. 2 вместе, изнаночной. Развернулись наизнанку, все вяжем лицевыми. И последнюю петельку соединяем лицевой петлей, провяжем. Все вяжу лицевыми. Пришли в конец, до последней петельки довязали. Последнюю петельку по изнанке лицевой. Дальше будем на 2 спицах вязать. Так, перешли на лицевую сторону, все вяжем лицевыми. И последнюю петельку будем соединять. Пришла в конец ряда, я сейчас уменьшу немножечко высоту пяты. Один раз я закрою, не 2 петельки вместе провяжу, а вот 3. 3 вместе провяжу и точно так же сделаю с этой стороны, чтобы она не была сильно высокой. Все. А дальше буду вязать, ну, как обычно, по 2 петельки будем закрывать. Значит, вяжем пятку, закрываем все петли, дойдем до последней петельки, закроем. Я к вам вернусь и обвяжем наш тапочек. Закончила вязать пятку, закрыла петли все. Я даже вот в конце, в последних 2 рядах по одной петельке убавила, чтобы вот здесь не было сильно широко. У меня сейчас будет всего, я наберу 58 петель. Значит, что еще? Что еще померить? Давайте я полностью, вот весь тапочек, что у меня получилось в длину. Ну, вот, 23,5 сантиметра в длину. Так что вот в свободном состоянии на 37-38 и до 39 можно будет растянуть, как я уже говорила. Значит, сейчас вот что у меня осталось. Сейчас немножечко на обвязку уйдет. Так что 100 грамм хватает до 40 размера спокойно. Набираем петли по всему верху. Наберу петельки и провяжу 10 рядов изнаночными петлями. Потом перегну эту вот обвязку и с изнаночной стороны я ее примонтирую. Под каждый самый верхний ряд, под 2 дужки набираю петельки и каждый ряд буду вязать изнаночными. Набираем петли, провязываем желаемую высоту. У меня будет 10 рядов. Провязала я 10 рядов изнаночными петлями. Что-то у меня в сантиметрах получилось. Почти 3 сантиметра. Чуть больше 2,5. Теперь, значит, что я буду дальше делать? Одну петельку со спицы, одну петельку буду поднимать с самого первого наборного ряда. Вот мы когда петли набирали. И буду их вместе провязывать, соединять. Можно вывернуть следок наизнанку и по изнаночной стороне разровнять и примонтировать. Можно не выворачивать.
Здесь несколько способов. Я вот уже начала. Значит, сейчас одну петельку снимаю со спицы. Одну сняла. Вот одну подняла. И провязала их вместе. Что ж, захватила ниточку, протянула через 2 и через 3 протягиваю. Поехала дальше. Одну снимаю. Так, следующая. Где она у нас тут? Вот поперечная, изнаночная. Ой, близко подношу. Изображение сразу мутное становится. Опа. Все, так ремонтируем всю нашу вязку. Попрячем все ниточки, зачистим. Зачистим хвостики, все спрячем. И все. На этом сегодня все. Вытащили. Вытащили. Значит, заканчиваем следок до конца, вяжем. Всем легких петелек. Всем спасибо за просмотр. Вот такое вот у нас должно получиться. Всем пока-пока. До новых встреч.